Всем привет, мои хорошие, с вами Ника Тока. Сегодня мы продолжаем часть вторую. Вот. Извините, что, как сказать, кто смотрел мой блог, вот, извините, что не снимала, потому что, когда мы смотрели представление, просто у нас отобрали телефоны. Я так не могла просто это слушать, я не привык к таким большим звукам просто. Так вдолбашило. Сначала мне в горло, потом вообще в сердце, я не знаю, чуть не помирала. Вот. Сейчас, если будет подарочек, то сейчас его заберем и будем продолжать серию. И пока вы смотрите, я буду думать над серией. Так, ну сначала посмотрим, есть ли подарок или нет, потому что у меня почему-то почта тупит, когда мне дают подарок, и постоянно этот подарок может быть постоянно такой похож. Ну, короче, сейчас покажу. В прошлом видео было такое, я уже показывала. Так. Ждем. Что-то долго загрузка идет пока что. Так. О, смотрите, какой снеговичок. Если здесь есть некоторые какие-то картины, всякие штуки, и мы их будем, наверное, в другой серии использовать. Так, а что-то пришло. Вот видите? Во множестве. И походу у меня, получается, мне не будут вот так вот, типа, приходить, типа, у вас там подарок будет. Вот, у меня само будет этот подарок открываться и сюда вот кладется. Походу вот этот подарок. Что здесь только нет. 2021. Ну, вообще, у нас пока что 22-й, но скоро будет 23-й. Так, ну ладно, когда мы не будем вот это вот все смотреть, потом все посмотрим и сразу будем какие-то там, серии приступать. Всем приятного просмотра. Так, надо приготовить покушать. Ой. Это что такое? Так, что мы делаем? Наверное, пожарю яичницу. Ой. Так, и попить что-нибудь нам. Что бы попить? Ну, пусть будет молоко. Не, хотя. Сейчас возьмем что-нибудь.
Так, чтобы взять бы попить. Ну, пусть будет сок. Так, что мне брать? Алло. Так. Да что надо? Да все, встаньте. И днем, и ночью. Представляете, ребята, днем и ночью этот телеграм мне постоянно отправляет какие-то ссылки или группы. Не знаю, я сейчас их всех там извыйду, наверное. Вот. Так. Дорогой, а? Просыпайся. Так, буди дочку, а я пока я пойду почищу зубы. Так, и, кстати, для дочки надо тоже взять. Вот она, вот ее. Ой, так. Дочь, вставай. А? Папа, а скоро Новый год? Конечно, скоро. Где-то примерно, по-моему, через 7 дней. Или сейчас посчитает. Сегодня же 24 или 25. Так. 24, значит 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Через неделю. Понятно. Так, ну что, иди с мамой, когда чисти зубки. Я тоже потом буду чистить. Давай, дочь. Ну, я... Да что такое? Так. Походу, ребят, я знаю, почему у меня постоянно зависает. Это из-за того, что, наверное, у меня так много заполнено памяти. Наверное, из-за этого. Так. Так, надо собачек взять. Так, и котик. Ой. Так, ну все, уже собачки и кошечки поели, поэтому можно их на прогулку, в принципе, водить. Вот. Ну, ты когда можешь, в принципе, посидеть здесь. Так, можете пока что сделать свои дела. О, уже сделали. Так, надо еще мусорку. Так, и, кстати, губочку тоже надо взять. Ой, это тоже сходил в туалет. Кстати, если собачки, кошечки будут так ходить в туалет, то вот так вот губочкой делайте. Ой.
Вот, смотрите, вот так. Вот они там, ну, ходили, да, опять ты какаешь, что ты какаешь. Вот так вот делали, и все. Готово. Все, больше когда не ходите. Ну, опять ты запачкалась. Только ты не пачкайся. Ну, блин. Ладно. Так, все, пойдемте кушать. Спасибо. Пожалуйста, дочь. А можно я тоже погуляю? Да. Так, возьми с собой игрушку. На. А можно я тоже в грязи? Нет, дочь. Ну, доча. Ладно. На. Да ё-моё. Спасибо. Кстати, нам надо с тобой в магазин сходить, а то у нас вообще одежды нет, кроме пижам и наших основных. Согласна. Поэтому пойдем переоденемся. Так, и кошельки наши. Давай я заплачу. Да, вот карта. Ой, это вообще наоборот. Вот здесь моя карта есть. Странный какой-то у тебя кошелек, ничего не берется. Сам в шоке. Хотя ладно, давай твой возьмем. Все равно карты все мои. Согласна. Доча, на, возьми свою штуку и пойдем. А можно я возьму с собой собачек? Только их отмыть надо, хорошо. Так. Надо еще одну губочку взять. Все. Да что надо вам от меня? А кто-нибудь может вот эту собачку? Кстати, нам надо им имена придумать. Пусть это будет Дана, а это Бетти. Так, ну, кошечки давайте потом. Так. Так. Бесси пока, как сказать, у нее она чуть-чуть устала, поэтому... Хотя ладно. Так, давайте так. Ну что ж, пошлите в магазин. Так. Так, мы пришли. Так, нам нужен смартфон купить. Вот. Здравствуйте. Здравствуйте.
А можно я самокат куплю? Точнее, можно самокат? Дочь, не надо. Все равно кататься не будешь. Неправда буду. Ладно. Я хочу какой-нибудь телефон. Слушай, давай вместо телефона тебе купим планшет. Да, хочу, такой хочу, красивый. Вот и отлично. Так, я, наверное, выберу себе белый телефон. А ты какой? Я зеленый. Так, нам нужен пакетик тоже. Можешь, пожалуйста, за пакетиком здесь ходить? Да. Какой за выбрать? Наверное, возьму голубой. Да, на. Не хулигань. Ой, ничего не вижу. Мама, ты где? А, вот. Дочь, я тут. Так, пробейте нам, пожалуйста. Отличный выбор. Пик. Так. Спасибо за покупку. Приходите еще. Так, давайте я хоть кошелек принесу. Так, я когда сумку? Ой. Что сумка не берется-то? Да ё-моё. Так, ну давайте что ли сходим еще на второй этаж. И потом на третий этаж покушаем. Да, я кушать хочу. Ну вот, сейчас поедем. Покушаем. Вот. О, мама, смотри, чья-то карточка. Кто-то забыл. Извините, девушка, это ваша карточка? Нет. А можете, пожалуйста, управляющему дать, а то кто-нибудь потерял, кто-то ищет. Ну, хорошо. Пусть в руках пока что будет. Так. Пакетик нужен вам потом? Не знаю, посмотрим, месяц или нет. Так, наверное, я возьму тепленый. Вот такое. Оно чуть похоже вот... Да ё-моё! Так. Вот оно чуть-чуть похоже на вот это, которое я сейчас хожу, но не похоже. Да отстаньте от меня. Так. Я, наверное, ё-моё, шел ко мне. Так. Ребята, погодите меня. Чуть-чуть. Продолжаем серию. Так, я, наверное, вот это возьму. В принципе. Я, наверное, возьму такой и такой. Пробейте нам, пожалуйста, это. Ой, это не ваша карта. Ё-моё. Так вот сразу. Все. Спасибо за покупку. Приходите еще. Так, вот. Дальше выбираем. Я, наверное, хочу вот такой, такой и такой. Ну, еще такой. Хочу. Потому что я не возьму дождик, потому что он вообще до дождя. А у нас его пока что нет. И такой костюмчик, мне кажется, он для мальчиков. Так. И игрушку-сосиску.
Все. Манюнь, творожки будешь? Да хватит. Извиняюсь, ребята, у меня просто я снимала видео, а как назло, мне мама пришла и начинает тут мне про творожки говорить. Вот. Поэтому сейчас возьмем. Да ё-моё, задолбали. Эти вот всякие ссылки, прям реально просто. Я скоро этот телеграм просто реально удалю, просто реально бесит уже. Так, сосиску, наверное, я не буду брать. Просто реально бесит. Смотрите, ребят, если вы скачиваете телеграм и там, например, какую-то там группу зайти, и там просят вас подписаться на какой-то канал, вы не подписывайтесь, потому что вам могут также всякую фигню говорить. Просто много чего. Даже есть какие-то всякие видео пришлют, что вам запретно смотреть. Вот всякие там маникюры, еще что-то. Вот, поэтому лучше, если вы в какую-то группу идите, то не подписывайтесь. Вот. Но это лично мое мнение. Ё-моё. Ну, мы продолжаем серию. Так, я, наверное, кушать не буду. Просто постою. Окей, мы как-то с дочкой. Что желаете? А можно мне, пожалуйста, пончик? А какой у вас пончик есть? Шоколадный, ванильный, клубничный. Давайте клубничный. Или не, ванильный. Ванильный давай. Хорошо. Напиток будешь какой-нибудь? А какой у вас есть? Черничный, банановый и мятный. Черничный. Так. Вы какой будете? Я, наверное, буду мятный. Вот, держите сразу. Так, а вы что тут будете кушать? Да. Как сказать, какой-то салатик. Хорошо. Да ё-моё. Так, вот, держите ваш заказ. Пончик и салатик. Спасибо огромное. Так, это я уберу. Приятного аппетита. Так, вроде все хорошо. Так, пойдемте. Давайте посмотрим на вид. Прекрасно, посидим тут. Ой, ё-моё, здесь сколько всего птиц. О май гад. Мам, тут жук, я не пойду. Ничего страшного, жук это хорошо. Фух, устал нести. Ну ты, Бетти, такая тяжеленькая. Папа, не говори об Бетти. Бетти самая холосая. Как скажешь, дочь.
Так, дайте мне тоже посидеть. Так, я, в принципе, не хочу сидеть. Ну, давай, пап, садись. А я посмотрю пока на вид. Будь осторожна, не упади. Хорошо. Все. Подохнули, теперь идем домой. Это логично. Так, дочь, сразу когда... Ё-моё. Дочь, сразу когда мы придем домой, это... Я что-то забыла, что тебе надо делать. Так. А можешь, пожалуйста, помочь поубирать дом? Да, конечно, мам. Ну все, вот, хорошо. А мы... Редкость. Мы там пожрать купили. Бетти, ты что так дергаешься? В туалет, что ли, хочешь? Ну, походу. Так, можешь, пожалуйста, убрать Бетти? Да, конечно. Так, ладно, вы когда гулять, тут играть, что хотите делать, только не убегайте. Ё-моё. Так, заходим. И разбираем сразу вещи. Так, дочь, это твое. Да что надо вам от меня? Что вы тут мне кучу ссылок всяких присылаете? Ой. Так, и нам с тобой. Сколько ссылок, ребят. Просто это трэш какой-то. А главное, если у меня еще и зависает, то я вообще с этим ничего не могу поделать. Ой, не так. Дочь, это твое. Ой, я сейчас хочу поиграть. Хорошо, поиграю, потом будем убирать. Хорошо. Так, надо посыпать наполнитель. О, уже сразу в туалет сходили, одна мадам. Так. Всё. Так, ой, я завис. Что такое? Вот видите, еще есть то, что если у вас постоянно будет что-то там заполнено много, то может быть у вас будет тупить, как у меня сейчас. Поэтому советую вам, это лично мое мнение, лучше не подписывайтесь на всякие эти штучки. А то вдруг у вас там, если вы снимаете мое видео, мое видео, если вы вообще снимаете видео, то
То не знаю. То я вообще не знаю, что я говорю сама. Так, все. Так, ну что ж. Может, ты сразу отдохнешь, а потом будешь убирать? Не, я лучше сразу беру, потом буду отдыхать. Ну окей. Я когда посплю, то что-то не выспался. Да, хорошо. Ой. Что за треки на ночь вообще? Так. Дочь. А? Можешь, пожалуйста, свою комнату и Бетти с Даной брать? И еще кота. Ой, кошка. Хорошо. Особенно здесь надо поубирать, а то здесь вообще так грязно. Фух, еле отмыла. Так. Здесь вот еще. И вот здесь вот. Так. Надо шторку открыть. Так, извиняюсь, ребят, за посторонние звуки. У меня просто не понимаю, почему я когда снимаю, у меня просто то родители приходят, то ли еще что-то, то ли кто-то звонит. Извиняюсь, ребят, просто. Я сейчас одно приложение скачаю, где буду монтировать. Если честно, я буду первый раз монтировать. Первый раз я смонтировала блог, а когда в школе я была. Вот. Я быстро вам сейчас сниму это видео, просто у меня просто 10%, как вы видели. Вот. Так, я тоже, наверное, спать пойду. Так, ну я когда послежу за Бетси и за Даной. Тут постою. Или посижу. Вот так. Дана, не плескайся. Почему ты так плескаешься, то, что он на меня нападает, хоть я от тебя далеко. Так, что бы поделать? Ну, в принципе, ребят, я могу закончить эту серию. Надеюсь, что уже в третьей серии у этой Алины, я уже забыла, как ее зовут, по-моему, Алина. У этой Алины будет ребенок. Не зря же я говорила то, что будет будет еще один ребенок в семье, и не зря я эту кроватку поставила. Вот. Ну, может быть, зря, а может быть и нет, но надеюсь, в третьей серии будет ребенок. И может быть, в третьей серии может быть все прикольного. Наверное, следующая серия либо завтра, либо послезавтра выйдет. Ну, скорее всего, наверное, завтра, потому что послезавтра я отдыхаю после школы. Вот. Извиняюсь за вот эти вот всякие ссылки из групп в Телеграме. Просто я не знаю, что мне с ними делать. Есть только одно: просто удали всякие ссылки и группы. Если меня будут просить подписаться, я лучше не буду подписываться. Или если вы вообще не хотите, чтобы вам кто-то писал, то можете удалить Телеграм, если он у вас есть. А так в Телеграм, в принципе, легко зарегистрироваться. Вот. Ну что ж, я на этом
свою серию заканчиваю. Кстати, наверное, в следующей серии новогодней я буду использовать этих вот персонажей. Получается, Алину, Олега, так. И, по-моему, это Арина или Маша. Я уже не помню. Вот, ну, в принципе, всем пока-пока. Вот. Всем пока.